Один из самых страшных терактов в истории. 270 погибших и 6 серий, которые покажут, как это было на самом деле. Сериал рассказывает о трагедии 1988 года, когда рейс Панам-103 взорвался над шотландским городом Локерби. Следствие велось совместно с британскими и американскими службами, сталкиваясь с бюрократией, международной политикой и личной болью. Это не просто расследование, это история о людях, которые пытались найти правду среди обломков и лжи. Название в описании, подпишись и сохрани. Меня зовут Антон, это мой блог о кино.